Ну, в первую очередь я хочу поздравить команду Александрии с выходом в следующую стадию Кубка. Молодцы, ребята, в принципе, э, скажем, того, к чему и шли, они добились. То есть вышли в следующую стадию, на четвертая, кто уже попадется им соперники, в следующих играх им удачи и как можно дальше постараться пройти в стадии Кубка. Все-таки мы э, команды с одной области, поэтому это тоже и престиж области, поэтому удачи ребятам без травм и вот. касательно игры я думаю что в целом э, игра удалась обоим командам и мы и Александрия достаточно агрессивно сегодня провели игру э, с той лишь разницей что Александрия смогла реализовать свои моменты а мы не, не смогли вот. а если взять в целом сама игра как дерби я думаю что э, вы уже, наверное, знаете, что независимо от того, в какой лиге играет Александрия или Кировоград, или в каком чемпионате, или кубок, или не имеет значения, всегда игры, скажем, в этих дерби проходят с большим накалом, с большим интересом, с большим обилием борьбы, карточек, поэтому сегодня было не исключение. Я думаю, что в целом болельщикам должна понравиться была такая игра. Вот. Но ну, все равно кто-то в этой игре должен был уйти победителем, а кто-то проигравшим. К сожалению, мы сегодня не смогли, еще раз повторюсь, забить те э, немногочисленные, но моменты были. Вот. Но ну, Александрия реализовала, идет дальше. Поэтому удачи им, спасибо. Дякую даже ваши запитания, шановник. Можно? Будь ласка, пан Слав. У меня один вопрос такой. У вас впереди игры с теми, кто наступает в чемпионате. Да. На пятки там, и горняки, Оболонь, Горняк, Кривый Рог. А не, не с опаской ли вы давали там установки, учитывая то, что все-таки в чемпионате такие игры? Не было таких вот, да ладно, уже как-нибудь, а там Ну, я думаю, что по игре у вас, наверное, не должно было быть возникнуть. То есть либо как не могло бы в этом дерби быть. Поэтому мы в любом случае, у нас задача президента настраиваться на каждый матч, независимо от того, чемпионат это кубок или там первенство какой-то области. То есть мы выходим на каждый матч, стараемся играть и радовать и болельщиков, и результатом, и самой игрой. Вот. Поэтому, конечно, мы понимаем, что для того, чтобы бороться на два фронта, и на кубок, и на чемпионат, соответственно, нужно, чтобы была хотя бы скамейка запасных немножко подлиннее. Так как у нас мы столкнулись с некоторыми проблемами, у нас пропускал основной игрок в опорной зоне, и центральный защитник Ярик Ватцев получил травму, поэтому мы были ограничены сегодня в этих моментах. Деребчинский только-только начал набирать какие-то кондиции, потому что три месяца Два месяца пропустил, поэтому э, на замене было два мальчика 97-го года. Пока нам с этим сложно. Но в то же самое время это нас ни в коем случае никаким образом не оправдывает. То есть мы старались, пытались. Э, а как что... теперь те два две встречи, которые... тоже что так придется? Ну не две, а четыре встречи. Четыре, да. Из четырех встреч у нас три на выезде. И на выезде, действительно, как вы сказали, с лидером. Ну, как, будем сейчас задача восстановить ребят, мотивировать и будем дальше двигаться. Все-таки в чемпионате есть хоть какая-то, ну, скажем, дистанция, где мы можем что-то изменить, а в Кубке ж мы не можем изменить. Поэтому старались Дякую. играть на максимум. Дякую. Еще за ну, причина того, что уже, в принципе, когда мы Рому меняли, это уже было какая 78-79 минута. То есть такой объем работы, который выполнил Роман Локтионов сегодня, я думаю, что в принципе это замена по игре. И Рома очень много, ну, скажем, полезного сегодня сделал. Поэтому тут уже видно было, что уже он подсил немножко, поэтому выпустили уже свежего игрока. Сергей Дмитриевич, сегодняшний состав немножко удивил, я уже так понял, с чем это связано, в частности, по Ярайвой команде. И все-таки появление Димы Вадеева на несвойственной себе позиции, это был определенный э, риск и э, оправдал ли он себя. И э, скажите, насколько команда все-таки выполнила ту установку, которую вы ставили? Ну, по первому вопросу. Значит, касательно Димы Фатеева, да, мы понимали, что у Александрея очень активный левый фланг, где работают суходские торгомадзе, и поэтому ну, то какая-то опасность была в том, что они этим флангом будут больше атаковать, поэтому Дима был поставлен из тактических соображений, то есть чтобы перекрывать эту зону. Поэтому в целом, я думаю, что да, определенные моменты все-таки острота была с этого фланга. Но вы не забывайте, что Таргамадзе на сегодняшний день, я думаю, уровень его на, 2 на три порядка выше, чем уровень первой лиги. Да? То есть мы играем в первой лиге, то есть взять нас и Таргамадзе. То есть... Поэтому в целом, в целом, я считаю, что эта тактическая схема она удалась. И по самому содержанию, то, что мы планировали то есть во второй зоне встречи, ну, опять же, то есть наши моменты, которые мы планировали на установке, то и ребята в целом справились. То есть и по, по, самой игре, я думаю, моментов, сколько мы создали с Александрией, Александрия всегда отличалась тем, что она очень организованно играет в обороне. Я, я не думаю, что столько моментов создала какая-то команда Которую вот грали, ті ж Карпати, я думаю, на порядок менше создали. Ну опять же таки, яка игра, хто-то реалізовує, хто-то ні. Прекрасно ми розуміли, що рахунок один, один після першого матчу це ще не перемога. І ми налаштовували хлопців тільки на перемогу в цьому матчі. І ми розуміли, як і знали дуже прекрасно, як зірка грає, Грає дійсно комбінаційний футбол. Практично всі гравці виступали в прем'єр-лізі. Команда непогана, але наші хлопці сьогодні були сильніші. Ми зіграли правильно, правильно в захисті. Ми знали, що в нас є швидкість, і цю швидкість ми використовували. Могли в першому таймі забити і більше, ніж два м'ячі, але могли і пропустити. Тому дійсно дербі, справжнє дербі отримали. Дякую. Ваше запитання, шановні колеги. У мене є питання таке. Володимир, що це свідомо зробили, щоб відвеликати увагу захисту, що поставили дух у центр і Коломойця, і Віталіка, а по фланах були два таких забивних, що більше казак, що Таргаматця. Це одна мисно так, це свідомо, так було? Ні, звичайно, свідомо, тому що ми десь намагалися е відразу після гри з Волиню. У мене зразу думки були нашого тренерського штабу, щоб Міша грав в основному складі. Козак. І тому ми знаємо, що коломійцю легше грати з Паномарем, коли вони двоє. І тому ми, в принципі, більш на оборону грав Паномарь, а коломаць, який є швидкість, і головою грає непогано, ми, і тому і так вирішили. стартовий склад визначилися таким чином. Так. Дякую. Дякую. Ще запитання, Юрий Юрій Ілючик, прошу. Володимир Павлович, яких сильних сторон звідки ви опасались? Зірка практично так і виступає в першій лізі. Тобто вони грають комбінаційний футбол. І ми знали, що в них непогана швидкість на фланах, особливо на лівому фланзі, де грає Бацула Щедрий. І ми думали, що Чичиков буде, але ну, Чічико там мікротравма, наскільки ми знали, скільки інформація в нас була. І, звичайно, будували гру. Для того, щоб не дати їм простору. І ці передачі, особливо спину, коли вони люблять віддавати, особливо брати баранці, які заспину шукають, шукають, і туди включаються ці зони крайні півзахисники. І, в принципі, ми виконували все, але помилки були, в кожному матчі є помилки, тому що майстерність теж зірки, футболістів зірки, теж хороша. І, в принципі, я ще раз говорю, що ми намагалися, щоб в більшій степені витягнути суперника на свою половину поля. Для того, щоб у нас був простір за спиною у захисників зірки. Ще один питання. Прошу. З учетом тих матчів, які ви провели, з учетом рівня прем'єр-ліги, наскільки нинішня зірка, ну, скажімо так, її оптимальна в составі, представить, способна виступати я думаю, що ви всі бачите матчі, які в прем'єр-лізі, всі матчі транслюють. І тому ви бачите, що дійсно команда, зірка непогана команда, і вона заслуговує грати в прем'єр-лізі. Ну, в кожній команді повинно бути підсилення, я маю на увазі, якщо вона виконує завдання. Ну, тобто, Зірка це команда прем'єр-ліги. На даний період часу, то, що я бачу, це моя особлива суб'єктивна думка.